Вот он, ребята, незаменимый порох для разжигания костра в лесу. Сейчас проведем маленький эксперимент с березовой корой. Еще под елками ломайте вот такие вот отсохшие веточки с бородой, видите? Сейчас эксперимент я вам наглядно покажу. Там один спорил со мной, бумагу не заменит ничто, сухой горючий и так далее. Вот такие вот внизу елок ломайте сухие веточки с бородой. В лесу их даже во время дождя, они под кроной елки остаются сухими. Ну а березовая кора ножом поглубже ковырнете, сдерете. Ей дождь тоже не помеха. Сейчас проведем эксперимент, как все это будет работать. Итак, в лесу у вас с собой что? Бумага какая обычно? Ну, максимум, ребят, туалетная. Вот проводим эксперимент. Поджигаем туалетную бумагу. Горит она неимоверно быстро. Загорелась, да? Довольно-таки неплохо. Теперь поджигаем наш лесной порох. Да, чтобы правда прям от зажигалки также. Горит, видите как? Горит более долго, более уверенно. Кладем. Вот вам два результата на лицо. Но в чем прикол? Туалетная бумага. Она сгорает очень быстро. То есть, если у вас ее с собой немного, вы не такой великий засранец, не носите с собой по 3 рулона. Если еще и ветер, то оно в руках сгорит и не успеет, возможно, распалить. Немного сыроватые, возможно, вот такие вот веточки с-под елки. А березовая кора, одной спички достаточно. Вы ее разожгли, она горит уверенно. Даже маленький ветерок ей не страшен. Можете в руках ее потелепать даже. Она быстро не сгорит, вернее не потухнет. И ее в лесу неимоверное количество. Так что выбирайте. Кстати, такого костра в лесу с такими елочками, березовой корой для кипячения котелка, чтобы он вскипел, вам хватит минут 10-15. Как раз вы отдохнете, чай попьете, потому что с собой термос носить не всегда удобно, если идете далеко и надолго. Так что, ребята, и дрова потом подкладывать, как такой костерок разожгли с помощью коры сухих мелких веток. Дрова выбирайте не сырые, а пень какой-нибудь трухлявый разломать. Не трухлявый, а сухой разломать. Трухлявый гореть не будет. Сухие толстенькие ветки из-под елки. Не надо рубить сырые, тем более лиственные. Будут гореть долго, разгораться. И, возможно, вы за это время замерзнете. Вот такой эксперимент на лицо. Выбирайте сами. Пока.